Привет! Меня зовут Слава, и я победитель конкурса «Покажи твой взгляд на жизнь». И сегодня я покажу вам автодром. Вот он. Я ожидаю, что я не смогу просто говорить словами после того, как выйду из машины, потому что это будет настолько насыщение эмоциями, что, я думаю, моя улыбка и мое «ах» скажут обо всем. Особенно на поворотах. Спасибо за этот крутой приз. Это действительно было очень круто.